Первое движение на 1 вольте 20. На 5 вольт тоже. Он еще не горячий. Он уже дымится. Сжечь его. Больше не хочет подниматься. Срабатывает защита. Теперь уже второе. Ин. Дыра выросла намного больше. Уже очень горячий дым. Пал. Дым. Вот, классная защита. Вот, защита уже даже здесь не дает ему. Вот так лучше видно, намного. Только вот двигатель вот так. Сверху хорошая камера. Он горяченький уже такой. Горяченький. Вот. Вот у него такой. У него. Ах! Что? Возгорается. У него возгорается вот эта деталь. Вот этот маленький. Желтенький тюльчик. Защита. Это ради моей безопасности, а то санкции на искры и всякие взрывания только повышаются.